Вот сюда вот вышел. Теперь пойду по урезу пока. Вот оно вперед, ребята. Ничего не видно пока. Ни Тахкуна, ни Махкуна, ни Мудисты. Пойду. По дорогу. Вот она. Вот она. Рубаем. Остров Нина вот этот. Я вижу правильно. Прожектор вот здесь. Я вижу правильно. Но я не на вот... Сейчас свет сделаю. Я не здесь, как я думал. Не здесь. А я вот тут-то. Слабо. Я думал, что я по реке шарился, а я, по-моему, по Роце. Да, все. Роце. Я ходил по Роце. Ну, я сейчас буду резать. Это мачта гусарская. Потом идет вышка и причал. Потом туда от нас удаляется. Это фланг пошел левый. Левый фланг. Вот она вышка. И вот он тут-то видно остров Нина. Вот что-то даже плавает. Дальше море, океан. Еще раз Нина. И море, океан. Море, море, море. Урезик пошел. Вот он. Один какой-то нос, но не этот главный, не Котца Нина. Как он называется? Вот он там главный. Вот он, туда еще надо идти. Я туда не пойду. Я вот сейчас смотрю вот так вот. Так, повернусь и резану. Ну так и делали. Красота, коцарянина. Режем коцарянину. Сейчас.
Ну. Где? Зачем? Ну мы спросим у нее хозяйки лопатку.
and darkness falls in my eyes, and days are far from rosy now. And if I ask for the sky, will you still